Фильм «Побег из Нью-Йорка» стал трамплином как в карьере актера Курта Рассела, так и в карьере режиссера Джона Карпентера. Киностудии перестали воспринимать Рассела как актера исключительно диснеевских комедий и стали предлагать ему разнохарактерные разноплановые роли. Карпентер, в свою очередь, заключил сделку с компанией Universal Pictures на режиссуру научно-фантастического фильма ужасов «Нечто», основанного на повести Джона Кэмпбелла-младшего «Кто идет?». Это был первый крупный студийный фильм в карьере Карпентера. Бюджет у него был соответствующий – $15 миллионов. Ставки были высоки как никогда. В случае успеха картины Джон мог бы пополнить список режиссеров, работающих с многомиллионными блокбастерами, а это, как он предполагал, было бы отличным развитием для его карьеры. К сожалению, фильм с треском провалился. Критики возненавидели «Нечто». Они не могли выдержать происходящего на экране и винили Карпентера за то, что он показал невиданный для того времени уровень жестокости. Рядовым зрителям картина тоже пришлась не по вкусу. На одном из предварительных показов женщину вырвало во время сцены с мутирующей собакой. В первую очередь, это заслуги специалиста по гриму Роба Ботина, чья умопомрачительная работа выглядела настолько впечатляюще, ужасающе и натурально, что заставляла зрителей в ужасе срываться с кресел и в спешке покидать кинотеатр. Рассказывать про «Нечто» я, увы, не буду. Об этом фильме и так уже было написано несчетное количество статей и снято множество ретроспектив. Если вам интересна история создания этой ныне обретшей статус культовой картины, я посоветую документальный фильм «Нечто. Ужас обретает форму». Мы же сфокусируемся на дальнейшем творческом пути Карпентера. Коммерческий провал столь высокобюджетной ленты поставил крест на надеждах Джона стать режиссером фильмов многомиллионников. Если бы «Нечто» собрало хорошую кассу, то в дальнейшем Карпентер занялся бы более крупным проектом – экранизацией произведения Стивена Кинга «Воспламеняющее взглядом». Однако студия Universal потеряла доверие к Джону и уволила его с картины вместе со сценаристом Биллом Ланкастером. Дальше «Воспламеняющим взглядом» занимались уже совсем другие люди. Но даже не это было самым худшим. Карпентеру пришлось кардинально пересмотреть свое режиссерское видение. Годами он разрабатывал и оттачивал свой стиль, свой режиссерский почерк. И фильм, где этот почерк наиболее ярко проявился, был повсеместно раскритикован и втоптан в грязь. Узнав, что его называют психом и садистом, а также что «Нечто» приписали жанр torture porn, Карпентер не мог не задуматься о своем дальнейшем пути кинематографиста. Обвинения в смаковании реалистичных сцен насилия выбили молодого режиссера из колеи. Его агент посоветовал ему снимать менее мрачные и более позитивные картины. Он сказал: «Люди снова полюбят тебя после романтической комедии», вспоминает Джон. Карпентер не раз говорил, что провал «Нечто» сильно изменил его как режиссера. Ирония в том, что сейчас, по прошествии не одного десятилетия, «Нечто» является самым высокооцененным и самым культовым фильмом Карпентера. Не знаю, разделяет ли еще кто-нибудь такое мнение, но мне кажется, что начиная с «Кристины» качество его картин пошло на спад. Карпентер снимал уже другие фильмы, утратившие какую-то важную составляющую, какую-то неуловимую карпентерскую изюминку. У него еще было несколько достойных картин, из которых мне особенно хочется отметить «Чужие среди нас» и «Князь тьмы». Но в то же время многие другие его фильмы я бы охарактеризовал словом «середняк». Общий стиль Карпентера также неизбежно менялся с постепенным уходом людей из классической съемочной группы. Ассоциированный продюсер Барри Бернарди поучаствовал в создании еще лишь 2 картин – «Кристины» и «Человека со звезды». Режиссер второй съемочной группы и продюсер Ларри Франко поработал с Карпентером чуть дольше. Их с Джоном пути разошлись после выхода «Чужих среди нас». Однако сильнее всего на дальнейшем творчестве Карпентера отразился уход кинооператора Дина Канди, который, как считает Джон, внес огромный вклад в формирование визуального стиля самых знаменитых картин режиссера. Канди еще раз поработал с Карпентером над «Большим переполохом в маленьком Китае», а позже с головой ушел в крупные студийные фильмы и сотрудничал с такими именитыми режиссерами, как Стивен Спилберг, Рон Ховард и Роберт Земекис. За работу над фильмом «Кто подставил кролика Роджера» Дин Канди даже номинировался на премию «Оскар».
После его ухода место постоянного оператора в картинах Карпентера занял новичок Гарри Б. Киббе, который, по моему мнению, оказался вполне достойной заменой. Что касается Курта Рассела, то его карьера в целом шла довольно успешно. Он снимался как в комедиях, так и в боевиках. Все мы знаем и любим такие фильмы, как «Танго и Кэш», «Звездные врата», «Аварию». Но уберегись, приятель. Куда бы вы ни уехали, да пошел ты! Следующим после «Нечто» их совместным с Карпентером проектом стал уже упомянутый «Большой переполох в маленьком Китае». Во время съемок этого комедийного боевика где-то в 1985 году впервые и начались разговоры о сиквеле «Побега». Рассел неоднократно заявлял, что ему очень понравилось играть Снейка, и что это единственный герой, в шкуре которого он хотел бы вновь очутиться. Так что инициатором идеи продолжения, скорее всего, был именно он. Ли Ван Клифф также выражал заинтересованность в возвращении к роли Боба Хоука. Конечно же, актеры желали сняться в продолжении только при условии, что Джон Карпентер вернется к режиссуре. Карпентер, однако, не особо горел желанием делать второй «Побег», так как, во-первых, считал историю завершенной, а во-вторых, в целом скептически относился к продолжениям. «Я долгое время считал, что сиквелы демонстрируют отсутствие оригинальности», — объяснял режиссер. Однако он поменял свое мнение, узнав, что Фрэнсис Форд Коппола по этой же причине изначально не хотел снимать вторую часть «Крестного отца». Но в итоге Коппола все же снял продолжение своего фильма, решив, что это станет для него большим творческим вызовом. Для Карпентера же большим творческим вызовом оказался поиск подходящего места действия и истории, которую можно было бы с этим местом связать. Они оба, и исполнитель главной роли, и режиссер, сходились во мнении, что события продолжения должны разворачиваться в Лос-Анджелесе, культурном центре США и столице американского кинематографа. Однако для фильма не хватало каких-то реальных предпосылок, историй, с которыми бы ассоциировался город ангелов, а также характерных элементов, которые можно было бы отразить и высмеять в фильме. Карпентер периодически делал сюжетные наброски, но в цельную картину они не складывались. Тогда, в 1986 году, Джон нанял сценариста сериала «Уравнитель» Колмана Лака, которому передал все черновики. По воспоминаниям Лака, они встретились с Карпентером в ресторане. Джон особо никаких наставлений не давал. Сказал только, что Лос-Анджелес должен стать тюрьмой наподобие Нью-Йорка в первой части, а сам фильм должен быть приквелом. Следуя воле режиссера, Колман Лак перенес время действия в 1995 год, то есть за 2 года до событий первой части. Согласно этому сценарию, Лос-Анджелес пострадал от 2 очень крупных катастроф. Во-первых, вирус, созданный специально для истребления средиземноморских плодовых мух, мутировал при контакте с лосьоном для загара и в итоге стал воздействовать не столько на мух, сколько на кору головного мозга ничего не подозревающих людей. В результате за пару часов вирус распространился среди населения, и округ Лос-Анджелес превратился в пристанище варварски жестоких психопатов. И как будто этого было мало, через 3 недели землетрясение интенсивностью в 9 баллов обрушилось на город и откололо его от остальной части материка, тем самым превратив Лос-Анджелес в остров. Полицейские силы оградили его стеной, окрестили большим сумасшедшим домом и начали ссылать туда разнообразный криминальный сброд для пожизненной терапии. Снейк Плискин, отобранный департаментом армии среди 5 миллионов социопатических личностей за его инстинкты выживания, отправляется на секретную миссию в Лос-Анджелес. Он должен проникнуть в место под названием Родден Парк. Знакомый нам по первой части шеф полиции Боб Хоук дает Плискину краткий инструктаж, из которого следует то, что если за 48 часов Снейк не доберется до места назначения, то ему крышка. Преодолев огромное количество препятствий, одолев множество врагов на своем пути и потеряв несколько соратников, Снейк все же пробирается в Родден Парк, чтобы столкнуться с шокирующей правдой об истинной цели его пребывания в Лос-Анджелесе. К сожалению, после того, как Колман Лак завершил первую версию сценария, обанкротилась производственная компания De Laurentiis Entertainment Group, тем самым не только заморозив побег из Лос-Анджелеса,
но и поставив крест на таких фильмах, как «Король Конан» и «Вспомнить все» от режиссера Дэвида Кроненберга с Патриком Суэйзи в главной роли. Карпентер, и так изначально не сильно поощрявший идеи сиквелов, решил окончательно оставить работу над «Побегом из Л.А.» и сосредоточиться на других проектах. Однако сам Снейк был непреклонен. Курт Рассел снова и снова вот уже много лет заводил разговор о том, что он вновь хочет очутиться в шкуре Плискина, что в этой вселенной еще много неизведанных территорий, и что Джон обязательно должен снять вторую картину. Карпентер позже говорил, что Рассел был главной движущей силой побега из Лос-Анджелеса. Он приложил больше всех усилий, чтобы фильм состоялся. Постепенно к разговорам стала подключаться продюсер оригинала Дебра Хилл. Тогда всем стало ясно, что фильм обязательно состоится. Вопрос был только «когда?». Все упиралось в сценарий. Карпентер все еще не мог найти подходящей концепции для приключений Снейка в Лос-Анджелесе. К тому же постановщику в каком-то смысле было боязно возвращаться в этот мрачный мир футуристической Америки. Он не был уверен, что сможет настроиться на ту эмоциональную волну и беспечность, которые были ему присущи в 1973 и 1974 годах, когда он писал сценарий оригинала. Однако, в начале 90-х для Лос-Анджелеса неожиданно наступили действительно темные времена. Сначала, в 1992 там произошли массовые беспорядки, спровоцированные процессом над 4 белыми полицейскими, уличенными в избиении афроамериканца, но оправданными на суде. Всего за время беспорядков 55 человек было убито и 2000 ранены. Через несколько дней в город были введены армейские подразделения, которые произвели более 10 тысяч арестов. Затем, в 1994 году, Лос-Анджелес пережил разрушительное землетрясение, повредившее многие дома и объекты городской инфраструктуры. 57 человек погибло, более 8,5 тысяч пострадали. Ущерб в 20 миллиардов сделал этот катаклизм одним из самых дорогостоящих в истории США. Вышеназванные события определили Лос-Анджелес как действительно опасное место для жизни. Именно то место, о котором Карпентер и хотел рассказать. Место, острые социальные проблемы которого он мог бы поднять. Место вполне подходящее для того, чтобы Снейк Плискин проник туда и впоследствии сбежал. Мы были буквально поставлены на колени, вспоминает режиссер. Произошел самый крупный бунт в истории современной Америки. А после начали происходить стихийные бедствия из-за нахождения города в активной сейсмической зоне. Люди, уверенные, что живут в райском месте, внезапно стали понимать, что их дома из дорогого материала на самом деле стоят на территории дикой пустыни. И в один прекрасный момент они вполне могут рухнуть, как это произошло в 1994-м. В итоге, как бы это цинично ни звучало, из-за всех происшествий, случившихся в Калифорнии, Карпентер и Рассел наконец получили ту атмосферу, с которой они могли бы работать. Курт вспоминает: «Однажды я вернулся с очередной промо-акции, позвонил Джону и сказал: люди постоянно обращаются ко мне с фразой «Я думал, что ты мертв». Они хотят снова увидеть Снейка Плискина, а Лос-Анджелес как раз сейчас охвачен всеми этими бедами. Давай сделаем это, давай снимем вторую часть». Карпентер и сам понимал, что подходящий момент наконец настал. Следующая встреча режиссера с Куртом Расселом и Деброй Хилл ознаменовала переход от этапа простых обсуждений к этапу полноценной разработки картины. Они задумали показать в фильме землетрясения, наводнений, оползней, погони со стрельбой. В общем, максимально передать мрачную изнанку Лос-Анджелеса начала 90-х. Причем преподать это они захотели в форме сатиры. Джон описывал эту концепцию следующим образом. Раньше Нью-Йорк был злым преступным центром США, а теперь все проблемы переместились на западное побережье. Л.А. 90-х, в отличие от Нью-Йорка 70-х, это не тюрьма. Лос-Анджелес как отель Калифорния. Когда ты в него приезжаешь, то тебе не хочется его покидать. Он как современный Помпеи. Люди знают о приближении вулкана, но не хотят уходить. Спрашивается, почему? Когда я увидел местные наскальные картинки порнографического характера, я понял. Тут была крутая вечеринка. Всем было весело, и никто не хотел уходить, так как люди думали, что опасность минует. Они смотрели на этот вулкан и думали: да ничего не произойдет, лава поплывет в другую сторону. Именно таким я и вижу Лос-Анджелес. Это современный Вавилон. Вплотную Карпентер занялся сценарием еще во время работы над «Деревней проклятых». Так как режиссер был загружен съемками и созданием саундтрека для другой картины,
то первый драфт ему помогала писать Дебра Хилл. По сюжету, после землетрясения Лос-Анджелес откололся от материка и стал островом. Так же, как Нью-Йорк в первом фильме, Л.А. теперь пожизненная исправительная колония. По берегу острова выстроена защитная стена и выставлена вооруженная охрана на вышках. В Соединенных Штатах наступила теократическая форма правления, и власти депортируют на остров таких опасных преступников, как атеистов, сбежавших из дома подростков, гинекологов, которые делают аборт. В общем, любой человек, отрицающий повсеместно навязанные моральные ценности, автоматически становится преступником и отправляется на пожизненную ссылку в Лос-Анджелес, где то и дело случаются различные природные катаклизмы. Но катаклизмы не самая большая проблема округа. В связи с разнообразием контингента, ссылаемого на остров, и полное отсутствие контроля со стороны властей, в Лос-Анджелесе преступность и анархия достигают просто чудовищного уровня. При всем при этом, однако, в городе наблюдается интересная тенденция. Люди не ищут возможностей покинуть его. И когда главный герой интересуется у местной девушки, почему она не уедет, то в ответ слышит «Не знаю, это рай». Частично идеи Карпентера черпал из фильма «Семь самураев» режиссера Акиры Куросавы. Я специально для этого выпуска посмотрел этот фильм и не нашел особо никаких связей. Когда первый драфт был готов, к написанию сценария также подключился Курт Рассел. К тому времени Курт уже стал крупной фигурой в Голливуде, и он активно принимал участие в создании всех своих картин. Впоследствии Карпентер не раз подчеркивал, что у Рассела настоящий талант в написании сценариев. В разгар работы над побегом из Лос-Анджелеса Карпентера пригласили в Лондон на фестиваль Guardian, где в рамках специальной программы была устроена ретроспектива фильмов Джона. И когда он общался со своими поклонниками, с ним произошел довольно курьезный инцидент. К нему подошел человек с папкой и сказал: «Взгляните на мой сценарий». Джон открыл папку и с удивлением обнаружил на титульной странице название «Побег из Лос-Анджелеса». Карпентер оторопел, он тут же закрыл папку и отдал ее обратно. «Я понятия не имею, кем был тот парень», — вспоминает режиссер, «но я ему ответил, что не могу читать этот сценарий, так как прямо сейчас работаю над фильмом с таким названием. И если у нас хоть одна идея будет совпадать, то он вполне сможет засудить меня за плагиат. Кругом было полно свидетелей, так что мне стало полегче. Возможно, это был великий сценарий, но я начинал в этом бизнесе наивным пареньком и вскоре понял, что из-за наивности можно потерять очень большие деньги». Финансирование фильма взяла на себя студия Paramount Pictures. Бюджет выделили немалый – $50 миллионов, 10 из которых пошли на гонорар Курту Расселу. Это был самый дорогой фильм в карьере Джона Карпентера. Курт, и так плотно задействованный в производстве сценария, также решил разделить с Деброй Хилл функции продюсера. Для тех, кто не совсем понимает, продюсер – это лицо, которое организовывает производство фильма, осуществляет финансовый и совместно с режиссером идейно-художественный контроль за ходом съемок. В его обязанности входит нахождение идеи для фильма, иногда написание сценария, иногда финансирование, поиск инвесторов, формирование съемочной группы, контроль монтажно-тонировочных работ, так называемый постпродакшн, дистрибьюция картины к конечному потребителю. Короче говоря, продюсер должен контролировать создание фильма на всех его этапах. Невероятно важная должность. Глава студии Paramount Шерри Лэнсинг была большой поклонницей оригинальной картины и просила Карпентера снять продолжение, максимально приближенное по духу к первой части. Частично такое условие было продиктовано тем, что в связи с исследованием рынка, которое провели специалисты из Paramount, большинство зрителей того времени не видели «Побег из Нью-Йорка», так как он вышел очень давно. Это поставило режиссера в слегка странную ситуацию. Ему нужно было переписать сценарий таким образом, чтобы, с одной стороны, представить элементы первого фильма совершенно новой аудитории, а с другой – постараться не разочаровать старых поклонников оригинала, которые ждали продолжения. «Мне пришлось провернуть необычный трюк», – комментирует Карпентер эту ситуацию. «Я оставил структуру первого фильма, а сюжет вывернул наизнанку. То есть у нас по-прежнему есть пролог, описывающий обстановку в мире, за которым следует представление главного героя и его дальнейшая отправка на смертельно опасное задание. Таким образом, мы проводим экскурс для новой аудитории, а люди, смотревшие первую часть, будут широко улыбаться, увидев знакомые элементы и множество отсылок.
Далее сюжет разворачивается на 180 градусов. Если в первой части герой отправляется в Нью-Йорк, город-тюрьму, то здесь тюрьма — это все Соединенные Штаты, а Лос-Анджелес — это единственное свободное место. Если раньше Снейк был спасителем, то теперь он становится убийцей. Побег из Лос-Анджелеса — это антитеза побега из Нью-Йорка. Имея на руках готовый сценарий и заручившись поддержкой крупной студии, режиссер приступил к кастингу. В первом «Побеге» был довольно впечатляющий актерский ансамбль, поэтому режиссеру нужно было не ударить в грязь лицом и собрать в продолжении столь же сильную команду актеров. Вот как режиссер описывал этот процесс в одном из интервью. «Мы хотели, чтобы у нас, как и в первой части, снялись не слишком популярные в то время актеры, какими были, например, Ли Ван Клифф и Эрнест Боргнайн. Увы, Ли Ван Клифф ушел из жизни еще в 1989 году. Карпентер для продолжения написал нового персонажа с похожим типажом, командира Мэллоя. На эту роль Карпентер пригласил актера Стейси Китча, известного нашему зрителю по роли Майка Хаммера из одноименного сериала. Китч уже снимался у Карпентера в киноальманахе «Мешки для трупов». Ты считаешь, я облысею? Актер вспоминает: «Джон позвонил мне и сказал: я делаю сиквел «Побега из Нью-Йорка, и я хочу, чтобы ты был в нем Ли Ван Клиффом». Я ответил: звучит круто, Джон, я согласен». На роль пожилого серфера, помогающего главному герою, режиссер пригласил актера Питера Фонду. Этот персонаж только и делает, что ждет землетрясений и цунами, чтобы покататься на своей доске. Видимо, взять Фонду на эту роль было своеобразной отсылкой к фильму «Беспечный ездок», где этот актер исполнил главную роль байкера-неформала. Питер прочитал сценарий и приехал на встречу с Джоном, Деброй и Куртом, где должен был зачитать реплики своего героя. «Мы не говорили о персонаже, не говорили о фильме», — вспоминает Фонда. «Они засыпали меня вопросами о Деннисе Хоппере, спрашивали, правдивы ли все те слухи, которые ходили про съемки «Беспечного ездока». Великолепный Стив Бушеми сыграл персонажа по имени Эдди, продавца карт. На этом персонаже я хотел бы остановиться подробнее. Продавец карт Эдди – лицемерный продажный жулик, который сначала помогает Снейку, а после предает его, а потом и вновь помогает, так как на горизонте у него замаячила кругленькая сумма денег. Это типичный агент, работающий со звездами, очень знакомый персонаж для всех, кто крутится в киноиндустрии. Такие люди, как правило, сначала заключают с тобой сделку, а потом кидают тебя и уходят к тому, кто больше заплатит. На полученный из-за съемки гонорар Стив Бушеми профинансировал свой режиссерский дебют «Под сенью крон» или «Истина в вине». На эпизодическую роль был приглашен культовый актер жанра хоррор Брюс Кэмпбелл. Ему досталась партия хирурга Беверли-Хиллз. Хирург – это смесь Майкла Джексона и дуэта эстрадных артистов Зигфрида и Роя. Этим персонажем Карпентер прошелся по моде на подтяжки лица, пластические операции и очень красочно показал, чем чревато чрезмерное увлечение этими вещами. Нужно было в свое время этот фильм Микки Рурку показать. На роль трансгендера Херши Лас Палмас, которая раньше была сослуживцем Снейка по имени Кэр Джек Мэлоун, взяли звезду Black Exploitation фильмов Пэм Грир. This is the end of your rotten life, you motherfucking dope pusher. Клифф Робертсон сыграл деспотичного диктатора, президента Соединенных Штатов Америки. Этого персонажа прописал Курт Рассел, который основал его на телепроповеднике Пэти Робертсоне. Роль главного антагониста, перуанского террориста Куэрво Джонса, исполнил Жорж Карафас, французский актер театра и кино с греческими корнями. Жорж, являясь большим поклонником первого фильма, был очень заинтригован возможностью сыграть в продолжении. На пробы он пришел, затарившись шмотками из секонд-хенда, стараясь максимально походить на кубинского революционера Че Гевару. Одним из самых интересных персонажей фильма стала дочь президента по имени Утопия. На эту роль едва не утвердили приемную дочь Курта Рассела, ныне популярную актрису Кейт Хадсон. На момент съемок ей еще не исполнилось 18 лет, и юридически было сложно организовать регулярную работу с несовершеннолетней в условиях ночных съемок. К тому же, Кейт не была уверена, что хочет, чтобы образ Утопии стал первой заметной ролью в ее актерской карьере. Самое удивительное, что на эту же роль пробовалась ее мать и по совместительству гражданская жена Курта Рассела Голди Хоун. К сожалению, Голди не смогла принять участие в съемках, так как была госпитализирована с особенно тяжелым случаем трихомониаза.
В итоге роль отошла телевизионной актрисе Эй Джей Лангер, известной по сериалу «Моя так называемая жизнь». Айзек Хейс очень хотел вернуться в продолжение. Он даже предлагал Карпентеру добавить сценарий брата-близнеца герцога. Режиссер посчитал это не самой удачной идеей и ответил музыканту: «Нет, чувак, ты мертв». Ходили слухи, что Хейс все же попал в фильм и сыграл чернокожего охранника в эпизоде на стадионе. Ну, я понимал логику зрителей. Афроамериканец с бородой и в очках. Кто же это, если не Айзек Хейс? Но Карпентер в интервью прямо опроверг все эти домыслы. Был еще один человек, который страстно жаждал вернуться в продолжении приключений Плискина. Этим человеком был Кен Типтон, который в первой части участвовал в массовке и сыграл одного из заключенных. Он до того хотел сняться во втором побеге, что выяснил через друзей личный адрес и телефон Карпентера. Он названивал режиссеру и засыпал его письмами до тех пор, пока продюсер фильма и жена Карпентера Сэнди Кинг не взяла трубку и не послала его куда подальше, заодно пригрозив запороть и без того незадачливую кинокарьеру Типтона. Не считая Рассела, единственным, кто вернулся к своей роли из первой части, стала Джейми Ли Кертис, которая вновь сыграла роль рассказчицы и зачитала текст в прологе фильма. Джон Карпентер считает, что как в первый, так и во второй «Побег» был подобран отличный актерский состав. Накануне съемок режиссер сидел дома с мрачными мыслями. Он не был уверен, что снова сможет воссоздать стиль, созданный им в первой части. «Я чувствовал себя старым ветераном», — вспоминает Карпентер. «Сомневался, что снова смогу влезть в седло. Однако, как только съемки начались, я понял, что зря волновался. Не нужно было всего-то снимать мужика с повязкой на глазу. Это как езда на велосипеде или управление вертолетом. Вы просто запускаете двигатель и летите. Все страхи улетучиваются». Съемочный процесс начался 11 декабря и продлился 70 ночей. Дебра Хилл вспоминала, что это был как физический, так и эмоциональный вызов для всех членов команды. Во-первых, снимать ночью само по себе тяжело, а во-вторых, погода была очень холодной. В таких условиях люди быстро выдыхались. Около 30% первоначальной съемочной группы отсеялось в первые пару недель. Они попросту не могли выспаться в дневное время. С другой стороны, Карпентер считал ночные съемки большим плюсом по той причине, что исполнительные продюсеры в это время спали и не вмешивались в съемочный процесс. Фильм снимался на натурных площадках студии Paramount. Натурная площадка, как можно догадаться из названия, это часть киностудии, построенная специально для уличных съемок. Создатели фильма с максимальной точностью воссоздали ландшафт города, проецируя его на будущую тоталитарную действительность. Снейк Плискин посещает такие достопримечательности Лос-Анджелеса, как лайнер Queen Mary, железнодорожную станцию Union Station, отель Билтмор, парк Гриффита, а также знаменитый стадион Memorial Coliseum. Для создания в фильме разрушенного бульвара Сансет была построена огромная декорация длиной более километра. По распоряжению художника-постановщика Лоуренса Джи Пола для ее создания было использовано 13 тонн щебня, а для одной сцены так и вовсе пришлось притащить с автосвалки около 200 разбитых машин. Дебра Хилл рассказывала: «Мы сделали с Лос-Анджелесом то, что до этого сделали с Нью-Йорком. Взяли самые тривиальные туристические места, являющиеся символами Лос-Анджелеса, и представили их в максимально мрачной перспективе. Долина Сан-Фернандо стала морем Сан-Фернандо. Главный герой высаживается в захваченный террористами Голливуд Боул, проходит мимо китайского театра, идет к отелю Беверли-Хиллз». В одной сцене Плискин на подводной лодке врезается в затопленное офисное здание на территории киностудии Universal, рядом с которой плавает здоровенная акула. В этом месте работают продюсеры. В свое время у меня там случилось много конфликтов, поэтому я давно хотел швырнуть туда чем-нибудь тяжелым, вспоминает Карпентер, намекая на историю его увольнения после провала «Нечто». Акула, кстати, это отсылка к фильму «Челюсти», который как раз и был снят на студии Universal. Карпентер пытался снять настолько масштабный фильм, насколько ему позволяли средства. Крупные проекты его никогда не пугали.
несмотря на то, что он в основном снимал низкобюджетное независимое кино. Для меня нет особой разницы между низкобюджетными и высокобюджетными картинами, рассказывает режиссер. Я снимал и те, и другие. И там проблемы решать нужно одинаковые. Просто чем больше денег вложено в фильм, тем больше инструментов оказывается в твоих руках. Первую часть мы снимали на очень скромный бюджет. Количество дублей было строго ограничено. Вместо постройки декораций мы искали места, которые нам эти декорации заменят. Сейчас же я могу снять столько дублей, сколько мне нужно, и построить именно те декорации, которые будут соответствовать моему режиссерскому видению. Порой в массовке фильма участвовало до 600 статистов. И все это снималось с 4 камер. Главной звезде фильма, Курту Расселу, было до боли приятно вновь очутиться в шкуре змея Плискина. А еще приятнее для него было вновь поработать под началом старого друга. Ведь прошло уже почти 10 лет со времен большого переполоха в маленьком Китае, и им обоим не хватало совместной работы. Как говорил Питер Фонда, их длительное сотрудничество переросло в крепкую дружбу, и наблюдать за ними на съемочной площадке было приятнее, чем получать гонорар. Курт Рассел объясняет: у Карпентера очень четкое видение. Я точно знал, каким он хочет видеть готовый фильм, и стараюсь максимально помочь ему как актер. Карпентер в то же время очень лестно отзывается об актерских техниках Рассела. С Куртом очень приятно работать. Он знает, как держаться перед камерой, он понимает, как он будет выглядеть на экране. Это диснеевская школа. Он все схватывает на лету и практически не задает вопросов. Актер несколько месяцев приводил себя в форму Снейка Плискина с помощью тяжелых изнурительных тренировок. Итогом этих тренировок стало то, что Рассел, которому на тот момент было 45, смог надеть на себя единственный существующий костюм Снейка из первой части. Костюм, который он в последний раз надевал, когда ему было 29. Изначально планировалось, что Плискин весь фильм будет в этом костюме ходить, но Карпентер посчитал, что это будет выглядеть слишком комиксово. Вернув себе былую форму, Рассел решил, что он достаточно ловкий и смелый, сильный и умелый, чтобы еще и выполнить большинство трюков без помощи дублеров. Многие из этих трюков были довольно травмоопасными, и вдвойне травмоопасными, если выполнять их слепым на один глаз. Я придумывал все эти экшн-сцены, вспоминает актер, и порой забывал, что мне нужно будет носить повязку. В результате я часто падал, ударялся и всячески запарывал трюки. Когда снималась сцена погони на мотоцикле, Курт, не желая соглашаться на дублера, сперва проехал весь маршрут в очках и без повязки, чтобы лучше запомнить дорогу, а потом уже на камеру повторил весь этот путь почти вслепую, без очков, линз и с повязкой на левом глазу. Вот насколько мощно актер отдавался этой роли. В перерывах между съемками Курт практиковался в баскетболе, так как в сцене на стадионе Memorial Coliseum он также хотел исполнить все баскетбольные трюки. В итоге даже этот потрясающий трехочковик в конце Курт забил своими силами. Для съемок сцены землетрясения в начале фильма была построена 11-тонная модель автострады Лос-Анджелеса, одна из самых больших миниатюр, построенных на тот момент для кинокартины. По миниатюре специалисты по спецэффектам пускали машинки на дистанционном управлении, а после взрывали всю эту конструкцию, в то время как несколько камер с разных ракурсов записывали процесс обвала. Также была снята сцена разрушения известной лос-анджелесской железнодорожной станции Union Station. Сначала была построена миниатюра, потом были записаны кадры ее взрывания, а после этот видеофрагмент накладывался на видеозапись настоящего Union Station с убегающими оттуда людьми. Порой съемки очень сильно мешали жившим неподалеку людям. Они жаловались на шум огнестрельного оружия. Съемочной группе пришлось пойти на уступки и отказаться от стрельбы после полуночи. Поэтому выстрелы были добавлены в фильм оптически во время постпродакшена. Вирус Плутоксин-7, который в конце концов оказывается обычным гриппом, является отсылкой к фильму «Большой переполох в маленьком Китае», во время съемок которого Курт Рассел как раз болел гриппом. Одной из самых сложных в техническом плане сцен была сцена серфинга во время цунами на бульваре Уайлдшир. Она была снята с использованием технологии хромакей. Хромакей – это съемка на одном фоне и впоследствии замены его на другой. Это работает следующим образом. Ведется процесс съемки, в котором объект помещается на однотонный цветной фон, как правило синий или зеленый, а при монтаже вместо этого фона помещается другое изображение. Будем честны, серфинг – это также одна из самых кривых сцен фильма.
Грим для картины создавал легендарный Рик Бейкер, 7-кратный лауреат премии «Оскар», чью работу вы могли наблюдать в таких фильмах, как «Американский оборотень в Лондоне», «Эд Вуд», «Люди в черном» и Грей Стоук «Легенда о Тарзане. Повелителе обезьян». Изначально субмарина, которую использует Снейк, имела неординарный ретро-футуристический дизайн. Джону Карпентеру, однако, он не понравился. Ему не нравилось, какое впечатление производила лодка. В итоге ей придали более современный, правдоподобный, вылизанный внешний вид. Машина, которую водит Эдди, это Cadillac 1959 года 62 серии. Внешне эта модель очень похожа на Plymouth Fury 1958 года, которую Карпентер снимал в экранизации «Кристины» Стивена Кинга. Жорж Карафас изучал литературу о революционерах в Южной Америке. Он так проникся своим персонажем, что в итоге сам написал 2 монолога импровизации. Речь Куэрво в сцене, когда он с триумфом едет на машине в окружении толпы людей, а также речь угрозу президенту США в сцене, когда Снейк попадает в плен. Оба предложения понравились Джону Карпентеру, однако не понравились Курту Расселу, который посчитал, что Жорж написал слишком серьезный политический текст, не соответствующий духу приключенческого фильма. Развязка происходит на базе Куэрво в месте под названием «Счастливое королевство у моря». Изначально по сценарию это должен был быть Диснейленд, но компания Disney не дала своего согласия на использование бренда. Скорее всего, в связи с мрачной атмосферой фильма. Плискин вместе с командой сопротивления штурмует это место на самодельных дельтапланах. Вся эта сцена была вдохновлена фильмом «Волшебник страны Оз», а именно эпизодом с летающими обезьянами. А я все это время был уверен, что они содрали ее из фильма «Флэш Гордон». Для съемок сцен в кабине вертолета была арендована очень высокотехничная дорогая частная вертушка. Ее хозяин буквально пылинки сдувал и беспокоился за сохранность летательного аппарата. «Пожалуйста, ничего не трогайте», — говорил он, а Курт уже вовсю дергал за все ручки и жал все кнопки. «Как это ничего не трогайте? Что за фигня? Я же взаправду буду управлять этой штуковиной». В фильме есть несколько упоминаний о том, как Снейк пережил Кливленд. Эта шутка относится к другу Карпентера, который знал человека по имени Снейк Плискин из Кливленда, благодаря которому герой собственно и получил свое имя. Кстати говоря, во время промо-кампании фильма Карпентеру задали вопрос, как Снейк потерял глаз. Режиссер так и не дал ответа, подчеркнув, что это слишком гротескная и ужасная история, чтобы о ней рассказывать. У фильма было 3 альтернативных варианта концовки. В первом вирус Плутоксин-7 не был мистификацией и убивал Снейка. Во втором варианте оказывалось, что у президента настоящий пульт управления прибором, а у Снейка оказывалась звездная карта от Эдди. В итоге президент отключал электричество на Кубе и Мексике. Третья концовка предполагала, что Снейк не использует в конце голографическую копию себя, и сразу после отключения электричества его бы расстреливали. Все люди из группировки Херши Лас-Палмас — это азиаты. Кстати, многие из этих актеров до этого снимались в большом переполохе в маленьком Китае. Кроме того, один из них — это легендарный Джефф Имада. Постановщик трюков, каскадер, актер, режиссер и просто прекрасный человек, владеющий такими боевыми искусствами, как джит-кундо, тэквондо, карате, до, кунг-фу и так далее. Вы могли видеть его работу в фильмах «Схватка», «От заката до рассвета», «Мистер и миссис Смит», «Форсаж 7», «Рэмбо 2», «Горец 2» и во всех картинах Карпентера, начиная с «Большого переполоха». Тогда лучше по воздуху, так быстрее. Санта-Анас. Ночной ветер. Что ты несешь? Сирота в колпачке, с которым Плискин сталкивается взглядом в полицейском участке, это Вайет Рассел, младший сын Курта. В перерывах между съемками актеры и члены съемочной группы организовывали в своих вагончиках так называемые кинофестивали побега из Лос-Анджелеса. Тематические вечеринки, где кто-то один приносил какой-нибудь фильм, другой еду, третий напитки и так далее. После завершения съемок фильм вступил в заключительную фазу постпродакшена. Увы, времени на него выделили всего ничего. Несмотря на хорошие отношения Джона, Дебры и Курта с представителями студии Paramount, им был назначен конкретный дедлайн, который ни при каких обстоятельствах нельзя было нарушать. В современном кинематографе дата премьеры назначается заранее, объясняет режиссер. И когда тебе говорят, что фильм должен выйти 9 августа, то делай что хочешь, расшибись в лепешку, но выпусти готовый продукт
к этому числу. Постпродакшн, как правило, включает в себя монтаж видеоряда, звукомонтаж, добавление компьютерных спецэффектов, цветокоррекцию, написание саундтрека. По сути, это не менее важный процесс, чем непосредственно съемки. И то, что постпродакшн «Побега из Лос-Анджелеса» делался в спешке, заметно отразилось на его качестве. Если бы мне только дали больше времени, то фильм определенно получился бы гораздо лучше, сожалеет Джон. У меня не было возможности внимательно пересмотреть получившийся материал и сказать: это можно обрезать, это можно сделать быстрее, тут можно слегка изменить монтаж. Я сам согласился на эти условия, так что никого не виню. Конечно, хотелось бы больше времени на постпродакшн. В отличие от первой части, второй «Побег» буквально напичкан большим количеством компьютерных спецэффектов. Их создавали специалисты из студии Buena Vista Visual Effects. В студии работали мастера по созданию практических эффектов, но у них не было никакого опыта работы с CG. Человека, который решил нанять специалистов без нужного опыта, в условиях, когда времени было в обрез, мы смело можем поблагодарить за все эти потрясающие эпизоды. Саундтрек тоже писался в спешке. Карпентер разделил эту ношу с Ширли Уокер, одной из самых известных женщин-композиторов в киноиндустрии. Это была не первая их совместная работа. За несколько лет до создания «Побега из Л.А.» продюсер Чеви Чейз пригласил Ширли писать музыку для фильма «Воспоминания Человека-невидимки», который как раз снимал Карпентер. Это был первый случай, когда в большом студийном фильме композитором стала женщина. Карпентеру понравилась музыка Ширли Уокер, и он пригласил ее на «Побег из Лос-Анджелеса». Учитывая невероятно сжатые сроки постпродакшена, Джону с Ширли приходилось очень быстро и интенсивно работать. Джон делал наброски композиций у себя дома, а затем передавал их Ширли, которая доводила их до ума и записывала с музыкантами. Это было очень плодотворное сотрудничество, вспоминает Джон. Ширли – замечательный человек. Известная американская метал-группа White Zombie записала специально для фильма песню The One, для которой был снят клип, состоящий преимущественно из фрагментов фильма. Премьера фильма в США состоялась 9 августа 1996 года. Символично то, что 10 августа, то есть на следующий день, произошла авария в электросетях, затронувшая 7 западных штатов. Во многих кинотеатрах во время сеансов и после выключалось электричество. Можете себе представить удивление зрителей, которые увидели, как главный герой выключил электричество в фильме, и после этого оно выключилось в реальности. За все время североамериканского проката «Побег из Л.А.» заработал $25 миллионов. Столько же принес прокат первой части. Но разница в том, что первый «Побег» стоил 7 миллионов, а второй 50. Критики отнеслись к сиквелу более чем прохладно, заслуженно ругая плохие компьютерные спецэффекты и то, что фильм по сути больше напоминал ремейк, нежели продолжение. Популярные рецензенты Роджер Эберт и Джин Сискел разделились во мнениях. Эберт посчитал картину отличной сатирой и похвалил Карпентера за то, что тот не побоялся потратить огромные деньги на высмеивание жизни в Лос-Анджелесе. Сискел же высказал предположение, что скорее всего на бумаге фильм был лучше, и что в сценарии было много удачных шуток, которые Карпентер попросту не сумел нормально преподнести.
Сам режиссер не считает «Побег из Лос-Анджелеса» провалом, или что он хуже первой части. «Побег из Лос-Анджелеса» лучше первой части, говорит он, в 10 раз лучше. В нем больше смысла, он более взрослый, более провокационный. Для меня, как для рассказчика, важно заставить зрителей думать, но, к сожалению, они сейчас не столь любопытны, как были во времена, когда я только начинал снимать фильмы. Поэтому порой я чувствую себя пережитком прошлого. Люди не приняли «Побег из Л.А., однако было время, когда они поливали грязью нечто, которое сейчас считается культовым фильмом. Я думаю, второму «Побегу» надо дать немного времени, и люди по-другому взглянут на него. Резюмируя, режиссер отметил, что не видит в плохих спецэффектах какой-то серьезной проблемы, и что их дешевизна вполне соответствовала сатирическому стилю фильма. Основными факторами, снизившими качество картины, Карпентер называет короткий срок на постпродакшн и, внимание, недостаточно большой бюджет. 50 миллионов, хоть и большие деньги, но их было мало. Нам действительно нужно было 75 миллионов на производство, чтобы фильм получился таким, каким мы его изначально задумывали. Курт Рассел также не считает второй «Побег» провалом и вполне доволен получившимся результатом. Мы с Джоном не судим фильм по коммерческому успеху или провалу. Мы судим их по тому, как провели время на съемках, по тем впечатлениям, веселью и положительным эмоциям, что мы получили, работая вместе. Джон делает такие фильмы, которые нужно смотреть не один раз. Зритель должен неоднократно глянуть «Побег из Лос-Анджелеса», чтобы полностью оценить весь смысл и все шутки, заложенные в фильм, говорит актер, полностью подтверждая позицию, озвученную режиссером. Еще до выхода второй части Рассел и Карпентер периодически упоминали о том, что уже готов сценарий третьего фильма. И в случае успеха «Побега из Лос-Анджелеса» актер и режиссер сразу же приступят к производству «Побега с Земли». Да, именно так. По замыслу Карпентера, Земля осталась единственным местом, откуда еще не бежал Снейк Плискин. Джон особо не вдавался в подробности, но говорил, что третий «Побег» станет самым захватывающим научно-фантастическим фильмом из всех когда-либо созданных. И, конечно же, Снейк снова устроит побег. Было довольно сложно найти хоть какую-то информацию о сценарии. Он нигде не публиковался, однако некоторые детали все же удалось раскопать. Я перечислю несколько концептов, взятых из различных источников в интернете. Сейчас сложно сказать, разные ли это концепты, или все они часть одного большого сценария. Первый концепт, на который я наткнулся, был о том, что Снейк ищет способ бежать с Земли, так как какой-то эксперимент, то ли с темной материей, то ли биологический, привел к мутации 99% населения Земли и превратил их в зомби. У меня сразу в голове всплывает трейлер «Мачете убивает снова в космосе». В том плане, что это звучит как полный трэш и угар и имеет мало общего с серьезной, довольно реалистичной первой частью. Похоже, что Карпентер хотел снять третью часть в лучших традициях второй, а возможно даже еще безумнее. Еще одним концептом поделился сайт Imagine Casting. События разворачивались сразу после окончания второго фильма. Снейк отправлялся спасать некоего ученого из НАСА, который находился в плену у жестокой банды. В то же время президент США вместе со своей армией охотились за изобретением этого ученого – космическим кораблем, защищенным от электромагнитного воздействия. В дальнейшем Снейк на этом корабле сбегал с Земли и летел в колонию на Марсе. Кстати, по поводу Марса. На Internet Movie Database написано, что вышедший в 2001 году фильм Карпентера «Призраки Марса» изначально планировался как третья часть похождений Плискина, и что тогда он назывался «Побег с Марса». В вышедшем фильме есть персонаж, заключенный Уильямс, которого играет... Так вот, якобы изначально этот персонаж должен был быть Снейком, но когда фильм потерял всякую связь с побегами, то соответственно и Плискина пришлось вырезать.
У заключенного Уильямса даже одежда такая же, как у Снейка, только штаны не серые, а розовые. Как бы там ни было, побег с Земли никогда особо не был близок к производству, так как побег из Л.А. стал слишком большим коммерческим провалом. Однако отказ Голливуда продолжать историю Снейка Плискина вовсе не помешал Карпентеру Расселу Хилл разрабатывать свои проекты в этой вселенной, уже для других форматов. В начале 2000-х они активно работали над телевизионной адаптацией похождений Снейка. Действие сериала должно было происходить до событий первого фильма. В то время Снейк еще не был преступником-рецидивистом. Синопсис звучал примерно так. Мир опустошен множественными войнами и всевозможными катаклизмами. Преступники всех мастей заполонили его. Снейк Плискин, назначенный президентом агент Организации Объединенных Наций. Он посещает полуразрушенные города и пытается спасти немногочисленных выживших, однако череда различных событий ставит Плискина по другую сторону закона, где ему в итоге предстоит сразиться с очень опасным противником, комиссаром полиции Бобом Хоуком. С этой концепцией сериал планировалось растянуть на 100 эпизодов. Главным сценаристом был Говард Чайкин, известный художник-комиксист. Курт Рассел должен был стать исполнительным продюсером на проекте, однако он не планировал исполнять главную роль. В то время для звезды голливудских фильмов сниматься на ТВ было чем-то, можно даже сказать, постыдным. Основным кандидатом на роль Змея Плискина в телевизионном сериале был барабанная дробь Жерар Батлер. Да, тот самый актер, чье имя не раз еще всплывет в середине 2000-х в связи с новостями из мира побегов, но об этом чуть позже. Создатели надеялись, что сериал воспримут хорошо, и на волне успеха можно будет сдвинуть с мертвой точки третий фильм. Однако ТВ-адаптацию приключений Снейка отвергли все основные телевизионные сети по причине мрачности и жестокости. Вполне возможно, сейчас сериал стал бы дико популярным, но тогда, к сожалению, ему не дали зеленый свет. В своей автобиографической книге «Принц тьмы» Карпентер вспоминает, что окончательный крест на проекте был поставлен после терактов 11 сентября. Какое-то время в разработке находилась игра Snake Plissken's Escape от студии Namco Home Tech, команды, ответственной за разработку шутера Dead to Rights. Сценарий был одобрен Джоном, Деброй и Куртом, который также планировал озвучить героя и записать для него телодвижения с помощью технологии Motion Capture. А Карпентер, в свою очередь, даже задумывался о написании для игры оригинального саундтрека. Разработчики планировали показать в игре прошлое, настоящее, а также будущее Снейка Плискина. С помощью совершенно новых оригинальных историй мы бы стали свидетелями того, как Плискин потерял свой глаз, узнали бы, что произошло в Канзасе и Кливленде, а также приняли бы участие в битве за Ленинград. Постапокалиптический мир, интенсивные боевые действия, рукопашные схватки, большой арсенал оружия, разнообразные гаджеты, красочные персонажи, опасные боссы и уникальные игровые механики. Вот примерный список того, что получили бы игроки, доживи игра до своего релиза. Выйти она должна была осенью 2005 года на платформах Xbox, GameCube и персональных компьютерах. В интервью порталу Escape from New York and LA Page сценарист и дизайнер проекта Майк Кеннеди поделился некоторыми интересными подробностями разработки. Идея создания игры про Снейка Плискина принадлежала старшему продюсеру Namco Home Tech Андре Эмерсону. Являясь большим поклонником дилогии Карпентера, Эмерсон часто заводил разговор о том, как круто было бы сделать игру про Снейка, и в какой-то момент его мечты были услышаны в верхах Namco. Начальство стало прислушиваться к идеям и предложениям Андре после того, как в 2002 году на рынок была выпущена коммерчески успешная Dead to Rights, разработку которой он возглавлял. В то время как основная часть Namco Home Tech работала над продолжением Dead to Rights,
небольшой команде дизайнеров под руководством Андре позволили начать планирование игры, основанной на фильмах Карпентера. Майк Кеннеди, который был среди этих дизайнеров, рассказывал: «Получив отмашку на разработку, наша маленькая команда занялась составлением перечня игровых механик, а также написанием сценария. Мы с Андре больше занимались структурой компании и историей в целом, тогда как остальные члены команды сосредоточились на геймплейной составляющей. Действие игры должно было разворачиваться после событий, описанных во втором фильме. Выключив свет буквально на всей планете, Снейк погрузил человечество в состояние такого запустения, какое зрители до этого могли наблюдать только в карпентерских Нью-Йорке и Лос-Анджелесе. Путешествием по такому миру в шкуре змея Плискина мы и хотели завлечь игроков», — вспоминает Майк. Команда написала сюжет, который гонял Снейка по всему американскому континенту. Ему снова приходилось бы выполнять миссию не по своей воле и исполнять приказы сомнительных представителей власти. В истории присутствовали бы многие знакомые персонажи, какие-то из фильмов, какие-то из комиксов, а некоторые должны были перекочевать прямиком из разрабатывающегося в то время, но, к сожалению, отмененного аниме-фильма. Издательство Namco заключило с разработчиками контракт на создание трилогии игр про Снейка Плискина, и команда возлагала большие надежды на эту серию. Одной из первых и самых важных задач при разработке было связаться и заручиться поддержкой создателей кинодилогии. Майк Кеннеди и по сей день рассказывает, что одним из самых ярких его жизненных впечатлений была встреча для обсуждения будущего проекта «Дома у Дебры Хилл», где, кроме самой Дебры, также присутствовали Джон Карпентер и Курт Рассел. Разработчики делились своим видением игры и описывали сюжетные перипетии, а Джон, Курт и Дебра, в свою очередь, давали им наставления касательно характера персонажа и мира, в котором он живет. Для них была очень важна каноничность главного героя, вспоминает Майк. Несколько часов они рассказывали нам о том, кто такой Снейк, что он олицетворяет, что им движет, какие вещи его раздражают, как он поступит в той или иной ситуации и как он совершенно точно поступать не будет. Авторы первоисточника признавались, что слабо понимали процесс разработки видеоигр и не особо разбирались в том, какие вещи можно реализовать, а какие нет. Но они были заинтригованы возможностью помочь в создании очередной захватывающей истории в мире побегов. Они хотели дать игрокам максимально комфортный игровой опыт в шкуре змея Плискина, поэтому предлагали различные идеи, в том числе и по улучшению игрового процесса. Результат встречи удовлетворил обе стороны. Команда разработчиков получила, можно сказать, идеальную ситуацию. Джон, Дебра и Курт оказались очень приземленными людьми. Они, как создатели киновселенной, согласились консультировать команду по любым вопросам. Не нужно было обращаться к каким-то студиям или третьим лицам, чтобы уточнить детали биографии Снейка Плискина. Или чтобы обсудить внесение каких-либо изменений в канон. Это был отличный день, подчеркивает Майк Кеннеди. Они все поставили автографы на мои книжки. А также, хотя я не должен об этом рассказывать, позволили мне записать на диктофон всю сессию нашего брейншторминга. Вечером того же дня команда провела сканирование лица и головы Курта Рассела с помощью технологии Gentle Giant, чтобы наконец начать работать над полноценной высокодетализированной 3D-моделью Снейка. К тому времени у них уже была довольно грубая временная модель, которая использовалась в презентационных роликах для издателей. Но 3D-скан лица Курта позволил бы создать по-настоящему качественную, внешне похожую на оригинал, модель главного героя. К сожалению, таким участием актер и ограничился, так как проекту перекрыли кислород, и он не успел поработать ни над озвучкой, ни над motion capture. Что же в итоге команда Namco Home Tech успела создать за недолгое время работы над Snake Plissken's Escape? На самом деле, не так уж и много. Для издателей была разработана демо-версия, состоящая из 2 мини-уровней. Хотя уровни и были полностью играбельными, в них отсутствовали какие-либо заскриптованные события. По сути, это были просто песочницы, показывающие геймплей на самых ранних этапах разработки. Если внимательно посмотреть 2 выложенных в сеть видеоролика, то становится понятно, как именно продвигалась разработка и насколько проект был далек от завершения.
Первый ролик – это просто нарезка геймплея Dead to Rights, в которой 3D-модель главного героя, Джека Слейта, была заменена 3D-моделью Снейка Плискина. В остальном все то же самое. Враги, локации, мини-игры, боссы, интерфейс, анимации, да даже кат-сцены повторяются. Это никакой не First Escape, как написано в заглавии видеоролика. Это всего лишь патч, заменяющий в игре одну модельку. Всякие модеры-новички любят такое делать. Я так понял, что это был презентационный ролик для издателей, чтобы заинтересовать их и убедить дать проекту зеленый свет, а также, чтобы продемонстрировать, что механики Dead to Rights смогут органично вписаться в игру про Снейка Плискина. Что ж, судя по тому, что разработка игры все же велась, то похоже, что этот не особо трудозатратный ролик все-таки смог убедить боссов Namco выделить на проект время и ресурсы. Второе видео выглядит уже поинтереснее. Начало до боли напоминает трейлер другого фильма с Куртом Расселом под названием «Солдат». Ролик дает понять, что игра состоит уже не только из ассетов первой Dead to Rights. Здесь также присутствуют новые предметы, оружие, техника, локации и враги. Снейк оснащен своим фирменным оружием – бейсбольной битой, а также пистолетом-пулеметом Ingram Mag-10, у которого магазин каким-то образом оснащен выдвижными лезвиями, благодаря которым оружие теперь можно будет использовать в рукопашном бою. В ролике мы видим, как Снейк дает отпор силам USPF, оснащенным бронемашинами и прочей военной техникой. В сравнении с предыдущим роликом игровой интерфейс сильно поменялся. Кроме того, главный герой приобрел уникальные механики для скрытого прохождения, такие как лазание по уступам, незаметное подкрадывание, тихое убийство. Всего этого не было в Dead to Rights. Благодаря этим механикам, а также прибору ночного видения и тепловизору, Снейк Плискин стал теперь походить на другого персонажа с такими же позывными, да и вся игра в целом стала напоминать Metal Gear Solid. Действие происходит на двух игровых локациях: на базе подводных лодок и в ракетном хранилище. Графика, конечно, не тянет на 2005 год, да и антураж какой-то скудный. Но не будем забывать, что это всего лишь прототип, и если верить словам Майка Кеннеди, игровой движок постоянно обновлялся и становился лучше. Я думаю, что если бы команде позволили придерживаться изначального плана разработки, то они бы основательно подтянули графику, обогатили бы декорации множеством деталей, отполировали геймплейные механики и подарили бы игрокам первоклассную видеоигру по кинолицензии, что является довольно редким явлением в индустрии развлечений. Я поиграл в Dead to Rights и понимаю, что у разработчиков был потенциал, чтобы создать качественный ураганный экшен с увлекательным геймплеем, крутыми синематик-кат-сценами и в декорациях мрачного альтернативного будущего. То есть запилить фанатам серии такую игру про Снейка Плискина, какую они заслуживали. К сожалению, фанатов Плискина в какой-то момент руководство Namco приняло решение провести реструктуризацию компании, и в результате основной упор был сделан на создании и локализации игр для японского рынка. В связи с этим ресурсы внутренних студий в США были сильно урезаны, а разработку игр в основном стали доверять сторонним коллективам. Команда Namco Home Tech, как таковая, была расформирована, а ее членов раскидали по множеству других проектов. Вследствие распуска команды под нож, естественно, была пущена Dead to Rights 2 Hell to Pay, которая к тому времени была уже наполовину готова. Часть наработок Hell to Pay были переданы сторонней студии Widescreen Games, которая разработала свою версию сиквела. Эта версия не имела почти ничего общего с несостоявшейся игрой от Namco Home Tech и не пользовалась особой популярностью у поклонников оригинала. Что касается игры про Плискина, то работать над ней оставили где-то человек 10. Причем разработчики понимали, насколько высока вероятность закрытия проекта в свете последних событий. Но они старались не думать о плохом и сосредоточиться на создании высококачественного AAA проекта. Увы, спустя еще какое-то время руководство Namco посчитало, что игра по лицензии побегов не самая приоритетная для издательства задача, и окончательно свернуло разработку. Судьба игры, да и возможно франчайза в целом, могла бы сложиться иначе, если бы издательство было сильнее заинтересовано в проекте. Возможно, сейчас мы бы имели известную игровую серию, и в разработке находилась бы 5-я или 6-я часть. Возможно, успех игр про Змея Плискина помог бы сдвинуть с мертвой точки производства 3-го фильма.
Игровая серия могла бы на долгие годы обеспечить повышенный интерес к франчайзу, как того хотели Джон, Дебра и Курт. Но так сложилось, что руководители компаний, принимающие важные стратегические решения, не всегда понимают ценности и потенциал интеллектуальной собственности, попавшей им в руки. Однако не все издатели легкомысленно относятся к наследию Карпентера. И если кто-то из зрителей все же хочет сыграть в какой-либо проект, основанный на творчестве знаменитого режиссера, то я вам искренне советую игру от Konami 2002 года «Нечто». Вот грамотный пример качественной игры по лицензии и показатель того, как нужно обращаться с наследием Джона Карпентера. Еще одним незавершенным произведением в этой вселенной стал полнометражный аниме-фильм от студии Production IG, той самой студии, которая подарила нам культовый «Призрак в доспехах» 1995 года. Для аниме про Плискина было создано большое количество концепт-артов, подготовлена раскадровка, а также нарисована довольно объемная часть самого фильма. Карпентер и Хилл консультировали сценаристов, а Курт Рассел, понятное дело, должен был озвучить главного героя. По некоторым слухам, первоначально пост режиссера занимал Мамору Асии, создатель упомянутого «Призрака в доспехах» и его прямого продолжения «Невинность». Спустя какое-то время, однако, он покинул проект, и режиссером стал Мицуро Хонго, снявший такие ТВ-сериалы, как «Бессмертный Гран-при», а также «Звездные рыцари со звезды изгоев». Портал Den of Geek пообщался с Кори Митчеллом, сценаристом этого анимационного проекта, и смог выведать у него много интересных подробностей. «Это была моя первая оплачиваемая работа в качестве сценариста», — рассказывает Кори. «Ранее я занимался вычеткой сценариев для Дебры Хилл. Я узнал, что она вместе с Джоном и Куртом разрабатывает аниме-фильм, основанный на картинах о Змее Плискине. В душе я понимал, что могу писать крутые и интересные истории, поэтому стал ежедневно тормошить Дебру с просьбой дать мне шанс поработать над проектом. Наконец, однажды она сказала: «Ладно, Кори, у тебя есть 5 страниц, чтобы дать мне самую крутую сцену со Змеем Плискиным, которую я когда-либо читала. Ты уж постарайся». Я сел за работу, написал 5 страниц с самой крутой сценой, которую я только мог придумать, и закончил ее жирным клиффхенгером. Когда Дебра прочла эти 5 страниц, то она ответила: «Получилось просто отлично, но что же дальше произошло со Снейком?» Я сказал, что мне нужно написать больше страниц, чтобы поведать о дальнейшей судьбе Плискина. Дебра любезно предложила мне написать еще 5 страниц. Я набросал очередную захватывающую сцену и тоже закончил ее клиффхенгером. Как и раньше, Дебре снова захотелось узнать, что же будет дальше, и она дала мне еще 5 страниц. Так продолжалось до тех пор, пока в один прекрасный момент она не вернула мне все написанные страницы и не сказала: «Поздравляю, это будут первые 25 страниц сценария». Деталями сюжета Кори Митчелл особо не стал делиться, так как он питает надежду, что когда-нибудь кто-то все же решит возродить проект. Однако некоторые факты Кори все же раскрыл. События фильма разворачивались бы в 2020 году, спустя 7 лет после событий побега из Л.А. Местами действия должны были стать сразу несколько городов: Вашингтон, Линчберг в штате Вирджиния и так называемый Новый Лас-Вегас. Змей сталкивался бы с новыми, невероятно крутыми злодеями, представлявшими для героя невиданную ранее опасность. Больше света было бы пролито на фашистское правительство США и его устройство. Фильм также должен был подробнее рассказать о военном прошлом Змея и вдобавок познакомить зрителей с персонажем, лишившим главного героя глаза. Кстати говоря, пока я делал этот ролик, то узнал о существовании как минимум 4 версий того, как Плискин потерял свой глаз. Первая версия связана с этим загадочным персонажем из аниме-фильма. Вторую я связываю с одним из игровых концепт-артов, на котором можно заметить раненого змея с простреленным глазом. Судя по обильному количеству снега, я предположил, что действия на этом концепт-арте происходят во время битвы за Ленинград. Еще одна довольно жесткая версия потери Плискиным левого глаза была представлена в сценарии Колмана Лака, ссылка на который, кстати, есть в описании к ролику. Также была какая-то гротескная и ужасная версия, о которой упоминал Карпентер, но которую он, к сожалению, так и не озвучил.
В финале аниме-фильма происходила бы масштабная кульминационная сцена, которая, по словам сценариста, должна была сильно впечатлить зрителей своей визуальной составляющей. Она должна была включать в себя сцену драки, отдающую дань уважения Брюсу Ли и фильму «Игра смерти». Финал был реально крутым, заключает Кори Митчелл. Курт Рассел был вовлечен в проект в меньшей степени ввиду того, что этап его активного участия, а именно озвучания, как и в случае с игрой, так и не наступил. Проект успел войти в стадию активного производства, и даже был собран 30-секундный тизер, который планировалось разместить на DVD переиздании «Побега из Нью-Йорка». По словам Кори Митчелла, анимация в проекте была столь же впечатляющей, как в мультипликационном отрывке из фильма «Убить Билла», часть 1. Аниме-фильм должен был выйти летом 2005 года, но так и не увидел свет в связи с очень печальным событием. 8 марта 2005 года ушла из жизни Дебра Хилл. Несмотря на неизлечимую болезнь, которую ей диагностировали еще в начале 2004-го, Дебра продолжала активно работать, и кроме проектов о Змее Плискине, она также совместно с Карпентером готовила ремейк фильма «Туман», а кроме того, продюсировала картину Оливера Стоуна «Всемирный торговый центр». Кроме проектов, разработанных совместно с Джоном Карпентером, фильмография Дебры Хилл включает в себя такие известные картины, как «Мертвая зона» Дэвида Кроненберга, «Разгадка» Джонатана Лина, а также «Король и рыбак» Терри Гиллиама. Карпентер позже говорил, что работа с Деброй была одним из лучших моментов в его жизни. После выхода «Побега из Л.А.» Карпентер вообще думал завязать с кино, так как, по его мнению, производство фильмов перестало быть интересным и приносить удовольствие. Это неудивительно, учитывая множество убыточных проектов на счету режиссера, конфликты с исполнительными продюсерами, урезанный срок на постпродакшн «Побега из Л.А.», не слабо ударивший по качеству фильма. Ну и понятное дело, что с каждым новым провалом находить деньги на финансирование картин становилось все сложнее. Какое тут может быть удовольствие? Однако, получив сценарий фильма «Вампиры» по одноименному роману Джона Стикли, Карпентер все же решил вновь сесть в режиссерское кресло, так как по концепции этот проект сильно походил на вестерн, правда с сильным налетом фантастики. Режиссер всегда хотел снять кино в этом жанре, и во все свои ленты так или иначе вставлял какие-то элементы вестерна. Про сам фильм мне особо нечего сказать. Помню только, что там была довольно сочная картинка с панорамами Нью-Мексико, Джеймс Вудс в крутом прикиде, а также Монтоя, очень тупой охотник на вампиров. Что ты сделал? Также, если верить Карпентеру, то вроде как за работу над картиной оператор Гарри Кибби был включен в шорт-лист номинантов на премию «Оскар». Это был единственный фильм Карпентера, выпущенный в 90-х, который стал коммерчески успешным. Да и вообще, это был его последний прибыльный фильм. Далее последовала, возможно, самая провальная картина режиссера, уже упомянутые «Призраки Марса», после которых Карпентер окончательно решил завязать с режиссурой. 14 миллионов сборов при бюджете в 30 и разгромные рецензии критиков в довесок к предыдущим провалам практически вынудили Джона уйти из профессии. Были, конечно, попытки вернуться с «Невнятной палатой» и парой серий «Шоу мастеров ужасов». Однако в целом Джон Карпентер ушел из большого кино и сейчас в основном занимается продюсированием ремейков своих старых картин, помогает в разработке компьютерных игр, записывает музыкальные альбомы, дает концерты, исполняя репертуар из своих самых культовых фильмов. В общем, продолжает активную творческую деятельность. Что касается наследия серии, то уже лет 10 студия New Line Cinema пытается запустить ремейк «Побега из Нью-Йорка». И кто только не рассматривался на роль Снейка за все это время.
Чуть было не получивший роль Плискина в телесериале Джерард Батлер, Джереми Реннер, Чарли Ханнем, Том Харди, Джош Бролин, даже Джейсону Стэтхему одно время прочили роль Плискина. Увы, как это часто бывает, ремейк застрял в производственном аду. Сменилась уже целая куча и сценаристов, и режиссеров, и продюсеров, а съемки все никак не начнутся. Вроде бы одно время фильм собирался снимать Роберт Родригес по сценарию Нила Кросса, создателя сериала «Лютер». Однако надолго Родригес не задержался, и сейчас, насколько я знаю, режиссерское кресло занимает Ли Уоннелл, сценарист и режиссер, снявший киберпанк-триллер «Апгрейд» и недавно вышедший на экраны ужастик «Человек-невидимка». Будет ли он использовать рукопись Нила Кросса или наймет нового сценариста, и доберется ли он вообще до съемок этого многострадального ремейка, покажет только время. Что касается вышедших проектов, то наиболее схожим в сюжетном плане фильмом по отношению к «Побегу из Нью-Йорка» является спродюсированный Люком Бессоном фантастический триллер «Напролом», который настолько явно заимствовал сценарную структуру и характер главного героя, что правообладателям побегов, в том числе и Карпентеру, без труда удалось отсудить у компании Europa Corporation 80 тысяч евро за плагиат. Был еще один небезызвестный человек, которого хотели засудить по этой же причине. Разработчик одной весьма популярной японской видеоигровой серии, главный герой которой сильно-сильно смахивал на Плискина. К счастью, Карпентер вовремя вмешался и попросил не подавать в суд, так как считает этого разработчика отличным парнем и просто хорошим гением. Лично мое мнение, что на него нужно не в суд подавать, а наоборот, сказать спасибо и еще денег заплатить за многолетнюю популяризацию фильмов о Змее Плискине. Пару лет назад журнал Empire взял совместное интервью у Рассела и Карпентера, где в том числе поднимались темы перезапуска и продолжения побегов. Отношение Курта к перезапуску довольно прохладное. Я слышал, что на роль собираются взять Джерарда Батлера, австралийца, сокрушается актер. Я вам скажу одну вещь про Змея Плискина, и вы должны ее запомнить раз и навсегда. Он американец. Это очень важно. Именно по этой причине на арене он дерется бейсбольной битой. Не хоккейной клюшкой, не щеткой для керлинга, а именно битой. Бейсбол – исконно американский вид спорта, и Снейк точно знает, как с этой битой обращаться. Что касается Джерарда Батлера, то я думаю, что он хорошо смотрится с копьем в руке. Странно слышать такие слова от Курта Рассела, который вместе с Джоном Карпентером и Деброй Хилл чуть было не взяли Батлера на роль Плискина в несостоявшийся сериал. Несмотря на скепсис, Рассел все же дал некоторые наставления потенциальным создателям будущего перезапуска. Обязательно привлеките Джона для работы над ремейком. Эти фильмы, столь впечатляющие своей атмосферой, получились такими именно благодаря ему и его видению Нью-Йорка и впоследствии Лос-Анджелеса. Только Джон понимает, как правильно передать настроение этого вымышленного, полуразрушенного и запущенного апокалиптичного мира. Что касается вопроса о съемках в третьей части, продолжающей оригинальную дилогию, то здесь Рассел придерживается принципиальной позиции. Я не хочу играть старого змея. Я считал Плискина одним из тех персонажей, которые должны запомниться молодыми. Полагаю, что Курт сделал чересчур поспешные выводы, и если бы студия предложила ему $15 миллионов, то он как минимум бы подумал над предложением вернуться в шкуру змея. Джон как раз напротив не прочь тряхнуть стариной и снять еще одну часть. «У меня лично никаких проблем со старым Снейком нет», — говорит режиссер. «С этим персонажем и в этом мире всегда можно придумать какие-нибудь новые истории. Однако снимать в этой роли кого-либо кроме Курта я бы никогда не стал, а учитывая, что он не в восторге от этой идеи, то тут особо и обсуждать нечего». Таким образом, дилогия фильмов про побеги Змея Плискина пополнила список серий фильмов, которые должны были в перспективе стать трилогиями, но по тем или иным причинам не стали. Но мы же не будем из-за этого меньше любить эти произведения. Ведь не вышедшая третья часть никак не умаляет достоинств первых двух картин. К тому же, лучше, наверное, не вышедшая третья часть, чем бестолковое продолжение, сводящее на нет посыл предыдущих картин, разрушающее мифологию серии и искажающее характер героев. Третий побег мы, скорее всего, никогда не увидим. Но если хорошенько подумать, а так ли сильно мы в нем нуждаемся? Если вы хотите посмотреть на пожилого Курта Рассела в космосе, то для этого есть вторые Стражи Галактики. Если вам не хватает персонажей, похожих на Плискина, то посмотрите фильм про Капитана Рона. По крайней мере, внешне он очень похож на змея. Буквально одно лицо. Ну а если истосковались по уникальному художественному стилю Джона Карпентера, то советую устроить марафон по тем его фильмам, которые вы по какой-либо причине могли пропустить. Элвис, Человек со звезды, В пасти безумия. Уверен, что в его богатой фильмографии вы найдете как минимум несколько картин, которые придутся вам по вкусу. Ну что ж,
На этой радостной ноте я подвожу черту и заканчиваю ретроспективу фильма «Побег из Лос-Анджелеса», а вместе с ней идеологию передач, посвященных Змею Плискину. Надеюсь, вам было интересно окунуться в этот мир и изучать вместе со мной все эти перипетии создания побегов от Джона Карпентера, а также узнать детали разработки и причины закрытия несостоявшихся проектов в этой серии. После проведения столь досконального разбора, после открытия столь многих деталей производства, просмотр этих фильмов стал для меня совершенно иным опытом. Я наблюдаю игру актера и понимаю, чем он вдохновлялся при создании образа, вижу ту или иную декорацию и понимаю масштаб работ, проделанных при ее возведении. Смотрю на плохие спецэффекты и понимаю, почему они такие плохие. Я имею представление о том, какой легендарный специалист создавал грим, а также в какие сжатые сроки была написана музыка. Все эти детали помогают получить более яркие ощущения от просмотра картин. Надеюсь, что и вы сможете испытать подобный опыт благодаря этим передачам. Прямо сейчас я пойду и прослушаю студийные исполнения Джоном Карпентером заглавной темы «Побега из Нью-Йорка», а после пересмотрю обе части похождений Змея Плискина, что искренне советую сделать и вам. Спасибо за просмотр! name's Pliskin.